Всем привет! Это снова я. В сегодняшнем видео, друзья, хочу пару слов сказать о передних тормозных колодках фирмы Ремса. Когда я данные колодки себе устанавливал, мне там ребята в комментариях написали, что они там скрипят, пищат. Ну, скажу честно, я уже на них проехал 3000, там с маленьким хвостиком, много аль мало, судить вам. Так вот, колодки не издают никаких посторонних звуков. Ни писка, ни скрипа, ни на маленькой скорости, ни на большой, когда оттормаживаешься, ни в сырую погоду, ни в жару. То есть отрабатывают они свое довольно-таки хорошо. На пыл, конечно, от колодок есть, вопросов нету, потому что любые колодки будут пылить, но он минимальный, ребят. Я вот скажу, просто я сейчас вам показал состояние своих колесных дисков. Ну, как видим, у нас на улице идет дождик и диски мокрые, так что я вам ничего не покажу. Ну, хотя могу, в принципе, подойти. Вот давайте сейчас подойду к задним колодкам. Вот рукой сейчас я проведу, вот, вернее, колодкам, дискам. Ну, вот, видим, что рука практически, ну, грязненькая. Потому что просто грязненькая, ребят. На улице грязно. Ну, и давайте сейчас по передним. Ну, то же самое видим, что грязненькая есть, ну, чуть-чуть. Повторюсь, не повторюсь, а скажу, машину мыл где-то на недели 2 назад. Потому что у нас в Беларуси почти каждый день идет дождь. Погода сырая. Не вижу смысла просто загонять на мойку, тратить деньги, мыть машину. Она моется под дождем. Так вот, ребят, колодки довольно-таки хорошие. Я не рекламирую данный бренд. Они стоят своих денег. Повторюсь, не пищат, не скрипят. Тормозят довольно-таки хорошо. Даже по мне так, ну, это чисто субъективно, не знаю, может быть эффект плацебо, но по мне так они тормозят даже лучше, чем штатные колодки ТРВ. По той одной причине, потому что когда только колодки я установил и выехал, ребят, из гаража, сразу ощутил, что при нажатии, легком нажатии на педаль тормоза машина сразу же останавливается. Не знаю, может потому что они новые, может потому что они были потолще, чем мои уже штатные. Хотя я там показывал видео, что штатными там износились, ну, совсем чуть-чуть. Так что, ребят, ничего плохого про колодки сказать не могу. Колодки довольно-таки хорошие. Кому интересно, сейчас я вам покажу артикул данных колодок. Вот, друзья, 0987.2.0. Вот такие, ребят, колодочки. Так что рекомендую, друзья, их к установке. Повторюсь, скрипа, писка никакого нету. На пыл на колесных дисках есть, но он минимальный. Все, ребят, спасибо всем за просмотр. Всем пока-пока-пока.